Привет, друзья! Сегодня в Германии сразу несколько событий, которые могут удивить даже тех, кто следит за новостями каждый день. Почему Мерседес оказался от слова «люкс»? Зачем в Дрездене нарисовали нелегальный пешеходный переход прямо перед школой? Что заставило крупного производителя танковых трансмиссий задуматься о переносе производства в Соединенные Штаты Америки? И причем здесь новые пошлины Трампа, запрет на купание в Рейне и рост налогов в Мекленбурге и Передней Померании? Мы разберем все по порядку, от решений политиков до неожиданных городских историй. Не пропустите, будет интересно, подпишитесь, чтобы быть в курсе событий, и начнем с промышленности и экономики. Итак, пока в правительстве Фридриха Мерца продолжаются разногласия между коалиционными партнерами, в промышленности Германии наблюдается спад заказов и снижение оборотов, к чему добавились недавно введенные новые пошлины Дональда Трампа. Производители задумались, как выходить из этой ситуации. Например, в Германии компания Mercedes-Benz решила больше не использовать слово «люкс». Теперь вместо этого они говорят «топовый уровень». Почему так? Руководство считает, что люкс звучит слишком пафосно и старомодно. Немцы обычно не любят хвастаться богатством, поэтому компания решила быть более скромной. Но суть не изменилась. Mercedes продолжает делать дорогие и престижные машины, например, S-класса, Maybach, G-класс и спортивные AMG. Просто теперь они хотят, чтобы это выглядело не как показательная роскошь, а как высокая технология, качество и комфорт. А дальше еще интереснее. Microsoft официально заявила, что 14 октября 2025 года завершит поддержку операционной системы Windows 10. Это означает, что после этой даты не будут выходить обновления. Ни новые функции, ни исправление ошибок, ни что особенно важно, патчи безопасности. При этом компьютер не перестанет работать, но станет уязвимым. Хорошая новость: у пользователей есть возможность продлить защиту еще на год. С помощью программы расширенных обновлений безопасности ESU можно получать критические обновления до октября 2026 года стоимостью около $30 в год. Кроме того, поддержка пакета Microsoft 365, например, Office, на Windows 10 продлена до 2028 года. Это дало пользователям больше времени для перехода. Но давайте дальше посмотрим еще на промышленность Германии. Компания Renk из города Аусбург в Германии, поставляющая трансмиссии для танков, рассматривает возможность переноса части производства в Соединенные Штаты Америки. Это связано с решением федерального правительства приостановить экспорт техники, которая может быть использована в зоне международных разногласий. Такое решение стало причиной напряженности внутри политических кругов и в отношениях с партнерами. Генеральный директор компании Александр Загель заявил, что существует план «Б». Если эмбарго будет подтверждено Советом по безопасности, производство запчастей будет перенесено. Он подчеркнул, компания соблюдает законы, но считает, что у нее есть ответственность поддержать способность этой страны к защите как внутри, так и за ее пределами. Renk отмечает рост заказов и выручки. В первом полугодии, я напомню, объем заказов вырос почти на 50% и достиг более 5,9 миллиарда евро, а выручка увеличилась на 22% до 620 миллионов евро. А следующая необычная новость для Германии. В Дрездене произошел необычный инцидент. Неизвестные нарисовали зебру, пешеходный переход прямо на проезжей части перед зданием школы в районе Нойштадт. Делали это, чтобы обеспечить школьникам более безопасный путь через дорогу к музыкальному училищу имени Генриха Шутца. Однако городские власти вмешались, они перегородили переход ограждением, а рисунок заштриховали яркими полосами, подчеркнув, что эта самовольная разметка не только акт вандализма, но и опасное вмешательство в движение. Власти подали заявление за нарушение правил дорожного движения и за нанесение самодельного дорожного знака. Проблема реальна. Жители и родители уже несколько лет просят установить настоящую зебру в этом месте. Специальная комиссия еще 3 года назад выделила 259 участков, где необходимы переходы, но за это время сделано лишь 2. В Дрездене всего 63 таких перехода, что вдвое меньше, чем в Лейпциге. Городская администрация объясняет ситуацию нехваткой денежных средств и приоритетами в реализации проектов. Однако местные политики и родители утверждают, безопасность детей – это то, что нельзя откладывать. И еще экономическая новость на примере одной из земель.
Во многих муниципалитетах Мекленбург-Передней Померании действительно выросли доходы от налогов. Например, почти 90 из 724 общин подняли ставки налога на бизнес, а десятки на землю и имущество. В итоге сборы так называемых реальных налогов увеличились почти на 8% и достигли миллиарда евро в год. Однако этого оказалось недостаточно, несмотря на рост доходов, муниципалитеты терпят убытки. Такие крупные города, как Росток и Шверин, ввели ограничение бюджета, дефицит во многих регионах стал серьезной проблемой. В частности, растут расходы на социальные программы, выплаты зарплат муниципальным служащим и другие обязательства, которые муниципалитеты не могут контролировать самостоятельно. Таким образом, даже там, где налогов стало больше, денег все равно не хватает. Муниципалитеты ищут пути экономии и надеются на дополнительную поддержку сверху, чтобы избежать еще более жестких ограничений. И это еще не все. С 14 августа 2025 года на территории Дюссельдорфа действует официальный запрет на купание в Рейне. Решение принято после серии инцидентов, вызвавших широкое обсуждение. Мэр города заявил, что цель – это предотвратить новые случаи. И подчеркнул, это не просто нарушение, это представляет серьезный риск для здоровья. За нарушение запрета грозит штраф, внимание, до 1000 евро. Примечательно, что запрещено уже нахождение в воде глубже щиколотки, даже без полного погружения. Сотрудники полиции и спецслужб контролируют ситуацию, но предупреждают, даже поверхностное нахождение в реке может обернуться трагедией из-за сильного течения волн и проходящих судов и резких перепадов уровня воды. Запрет действует до конца 2026 года и распространяется на весь городской участок реки длиной в 42 километра. Исключения сделаны только для аварийных служб, официальных мероприятий с разрешением, рыбалки и навигации. До этого, напомню, город предупреждал о рисках с помощью знаков и соцсетей, однако купание продолжается, несмотря на предупреждение. Это решение – это попытка чиновников привлечь внимание к угрозе, защитить жителей и спасателей, рискующих собственной жизнью. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.